Мы едем в Кемер, где начинается круиз. Это уже порт Кемера. Окрестности Кемеры. Пляжи Круиз и Чамьювы. Наш капитан Али, организатор и активный участник различных шоу.
Остановка в бухте Фаселис. Здесь купались в море с яхты. Движемся дальше, на юго-запад, вдоль побережья Ривьеры. Это очень красивая бухта Клеопатры. Здесь тоже купались в море с яхты. Обед на яхте. Возвращаемся в Кемер. Недалеко от Чамювы останавливаемся в красивейшей Райской бухте. Здесь снова купались в море.
При проходе яхты возле Чамвювы туристов из этого поселка доставили на берег резиновой моторной лодкой.